О, все, всем привет, все. Я начал запись тоже. Круто, я вот тебя где-то вот здесь вот поселю. Ну, короче, Ничего страшного. а, мы общаемся по Максу, потому что когда мы пытались по Дискорду, нас не было слышно. И теперь нас прослушивают в Максе. Ой, Да, через комп. Ну, короче, да, погнали. Мы сегодня хотели так-то записать «Выпекай или умри», только мне бы ее найти, а я ее пропустил, вот она. Так что заходи ко мне, Васечек. да, я захожу сейчас, вот он. Ай, громко! Подожди. Все, я немножко звук убрал, а то вот у меня сейчас уши взорвутся. Вот. Что? А, во, Только все норм. вот еще прошла какая-то странная такая ситуация, то что у вас... Некит, А, Некит, ты лысый, какого хера? Подожди. ты лысый. А где мой скин имбовый? Мой бессмертный полк Губи. А где? Не з- Подожди, да я волосы хотя бы надену сейчас. Ну вот смотри, зайди сейчас короче, на значок Роблокса, вот смотри, вот у меня тут скин нормальный. Смотри. Сейчас, подожди. А, да, бессмертный полк, Губи. Ну, у меня тут нормально. Он 48 робоксов стоил, ты чё? Ну, слушай, ладно, так что быть лысым поиграю сегодня, пошли. Friend only, погнали. Все, никакая к нам нищета позорная не зайдет. Халяль. Ля-ля-ля-ля. Приложение WebMax представляет доступ к вашему экрану. Ой, закрыть доступ, если... Я продолжал показывать экран, подожди. А, да. Я его не видел, кстати. Ну ладно, начинаем, в принципе. Сейчас мы будем попытаемся еще немножко так поспидранить, но самую Да, ну, малость. это у нас растянется примерно где-то на 3 части, в которых мы будем убивать по 3 части. Ой, по 3 босса. Я Ну, перепутал. ну, короче, да. Это будет... само видео будет разделено на 3 части. Там мы будем в каждой из частей убивать примерно по 3 боссам. Короче, в этой части мы планируем порезать на мясо крысу. А, нет, сначала курочку, потом бычка, а потом уже крысу. О, все, я сделал ультраядерную графику, теперь у меня, ну, плюс-минус 80, так сказать, 100 FPS. Но это я на 2 поставил Мгм. графику. Блин, у нас тут бега нет, это очень плохо. Я пошел домой, Мгм. да? Мгм. У меня почему-то ухо болит. Это все из-за тебя, 100%. Нет. Ладно, я пошутил. Так, а нахрена у меня телефон на животе? Сейчас, подожди. О, все. Я почему-то думал то, что... У меня почему-то мозг думал то, что мы по звонку сейчас играем по телефону. Да. Сейчас, подожди. Вот, сейчас. Как? Меня нормально слышно? Да. Некоторые только знаешь, в чем минус? Мне придется постоянно передвигать, чтобы откуда-то выйти. Вот это вот окошко с Максом. Окошко с Максом. Подожди, она у тебя на экране сейчас? Да. Так ты ее убери с экрана, дебил. Она у А меня не... как? Не знаю, она у меня не на экране. Так ты просто же... я не считаю, если честно. А ты попробуй это там минус назвать, чтобы она, короче, попробуй ее в другое окно. Не знаю, попробуй что-нибудь делай. Я верю в тебя. Я Верю, пытаюсь сделать абсолютно все, но ничего не работает. Ну, короче, верю в ладно, мою, пофиг. верю в мою веру в себя. Ой, в тебя. Ну, в себя тоже Ну, можно верить. короче, я надеюсь, то, что вы потерпите вот это вот окошко с Снегирем и надписью Абоба Амогус. Да, это, кстати, я. У меня самая лучшая аватарка, реально. Ну да, а, кстати, Никита, ты показывал там мою аватарку? Она вообще имба. Легенда. Нет, не показывал, сейчас покажу. Вот она, его аватарка. А подожди, я Да. просто смотри, я ее как-то в окне закрыл. Ну смотри, вот она у меня сейчас. А я не знаю, попробуй ее закрыть, что ли. За каким? Ну, просто попробуем на крестик нажать. Какой крестик? У меня нет тут крестика никакого. У меня тут просто окошко показывается то, что я с тобой в звонке, и все. Подожди, нажми на F11, вот наведи на Макс. Сейчас вот на Макс. И, короче, тут есть вот... Так у меня Макс выключен. Реально, у тебя он выключен? Да.
Какого хера, я не понял. У меня просто окошко, показывающее то, что я с тобой в звонке. Ну ладно, будешь вот тут жить. Засунь меня куда-то под экран прям. Ну, я вот как раз таки сейчас я засуну куда-нибудь вниз экран. Вот, все, теперь ты маленькая иконочка вот здесь, все. Теперь меня почти не видно, да? Да, там ты просто какая-то... Пасхалка в виде какой-то- снегиря. Ну, нет, ты просто пасхалочка в виде черной линии внизу экрана. Ничего страшного. Чтоб ты А, по- кстати, нам нужно сразу это идти к той ферме, чтобы затриггерить курицу. Да. Кстати, пока ты не знал, я сделал маленькую отсылку на Гуррен Лаганн. Что? Когда я Каким говорил, образом? когда я говорил, верь в мою веру в себя, это отсылка на аниме Гуррен Лаганн, я его смотрел просто. Круто. Я буду... Давай, Никит, Что? Все, я ты пока побежал. что там триггери, все, я скипнул. Я иду вот этот дом лутать, потому что там обычно что-то гиперимбовое. Подождите, так, зрители пусть пока подождут, по-моему, мне что-то очень плохо. Так, сундучок открыть. Револьвер, он мне не нужен. И мне теперь нуда... Ой-ой-ой. Нуда. Дуда. Блин, мне батя названивает. Я ему говорю, не звони, он мне названивает еще бы без раз. Что делать? Опа. Ну, короче, это не тот самый пулеметик, который у меня был в прошлых двух попытках, но мне выпало ПП и бронзовые кулаки. Ну, это кастет, короче. Не, ну ПП это тоже неплохо. Мне выпало Что? это патроны для турели. А оно мне не надо. Подожди, мне что-то батя пишет. В магазин нужно съездить. Блин. Мне придется ты ему написать попозже. Ну так напиши. Не могу, все. Чуть-чуть попозже. Попозже. Я записываю, папочка, не мешай. Капец, я это весело сказал. Папуля, не мешай. О, сундук. Я его не заметил, потому что темно в жопе. О, First Aid Kit. А, Нека, смотри, что я нашел. Чак, у тебя откуда? Подожди, тут это... А, кстати, и Некит, знаешь, в чем мне плюс играть именно в этих наушниках, ну и записывать в них? Почему? В чем? Потому что, когда я записывал без них, то у меня там было слышно клики, а тут их, возможно, будет слышно все равно, но не так жестко. Вот у меня потому что клавиатура жестко кликающая. Да пошел в жопу, хелп мне, бля. Спасай. У нас там математичка говорила, это ультра отсылка на нашу математичку. Помоги сам себе. Да, кстати. Татьяна Геннадьевна. Что это? Прямая отсылка на Татьяну Геннадьевну? Что? Да. Татьяна Геннадьевна, здравствуйте. Пожалуйста, не ставьте мне двойки, я просто немного тупой. Ну как немного, я тупой. Но не надо мне об этом говорить, мне грустно с этого. Так, Ну, сейчас, я тупой, подожди. да, но я тупой. Дай я тоже графику чуть-чуть понижу, вот Поставь на двойку. У тебя будет Я- много прям FPS. Я на пятерочку поставил, у меня там это, ну, на пятерочку, да, у меня там вот 90-100 FPS, примерно так. Я пока лутаю дома. Там что? О, револьвер. А нахрена мне револьвер? Не Блин, знаю. я сейчас опять немного в АФК, а нет, я сейчас это вот так вот. А пока ты будешь в АФК, тебя опять съедят зомби, как прям в той попытке. Не, все, я уже играю. У меня First Aid Kit, если что, это немного себя попу. Ай, гига-зомби. Кстати, на гига-зомби хватает 4 патрона от револьвера. Круто. Да. У меня так нормально слышно. Да, вообще офигенно. Оп, зомби. Откуда не лазить? Подожди. Ай! Здравствуйте, дорогие пассажиры. Ай, блин! Ай! Что? Ай! Все, меня чуть зомби не съел. Ой, тут, короче, этот... Ящик с оружием. Open О, weapon имба. crate. Weapon crate.
запила. Тя, бери. Ну ничего, буду кромсать, да, люди. Ну да. Стоп, что? Ты что? Ну это люди были когда-то. Ну Теперь да. это химические сиси-масиси. Япи, давай, это иди. Химические сиси-гасиси. Гашиш. Ай, промазал. Все, нормально. О, турелька. Я нам турель разблокировал. Хохлянчики. О! Айрон, РПР, Хаммер. А мне не нужно, кстати. Мы половину времени будем проводить где-то в домах. Ну да. Так, тут сундука нету. Так, там должно. Так, там А чё, у тебя Там- же есть бензопила. У тебя же есть бензопила. Чё ты их не какаешь? Да мне лень что-то. Мне реально лень. Я Ну вон что, дома лутаю. трудно 2 кнопки нажать. Да. Сейчас, подожди, open crate. Револьвер. Некит, если ты не будешь их кромсать, то я расскажу то, что ты вчера сделал с Миркой. Я ее бил вообще-то. И не только. Да кому она Ну, короче, да, она врет. Я расскажу то, что ты сделал, когда она споткнулась об инвалидное кресло. Я ее схватил за жопу. И Ну порвал. ладно. И порвал ей табуретку. Я прям туда. Туда запихал, короче, она начала очень сильно плакать, и, короче, она табуретку расплавила. Это все на реальных событиях, это была отсылка на меня. Вчера. Угу. Это все правда. Подожди, вот, в принципе, Ну, короче, мы просто сейчас отсиживаемся до 6-го дня, потом мы идем убиваем курицу, ладно. потом... Не, я пойду там лутать дома. Нам надо же ладно. что-то это ам-ам-ам. Ну, не ам-ам-ам, а что-то крутое найти. Если будет сейчас опять weapon crate, будет вообще круто. Ну да. А вот я и нашел, только это просто обычная часть. Арн. Блин. Железный молоточек. Так, теперь убиваем вот эти. О, я блище. Ой. Ну это яблоко, типа большое яблоко, это яблище. Капец, Некит выдал, блин. А, кстати, Некит, вот знаешь, Это, что кстати- нужно будет? Кстати, я так один раз маме сказал. Она пожаловалась меня. Мне один раз мама сказала, ты ухуел. Только очень быстро. Ты ухуел. Это не Да. мама, это она меня спрашивала, я ел сегодня ухуел. Опа, яблоко покатилось. Сам. Некит, а знаешь, из-за чего? Из-за того, что ты его назвал еблищем, то оно сейчас захрюкает и убежит. Блин, она сейчас обидится. Да. Захрюкает и убежит. Так, тут зомби нету. Тут есть два. О, weapon crate, прикинь. Вот это О, прям имба. лява. Ну-ка, что тут? Кастет. Фу, кака. Мне такое не надо. Подожди, а сколько стоит ПП вот это вот, которое у меня сейчас? Ну-ка, оно стоит 3000. Ну, блин. О, А я думал, что оно стоит автопистолет. 14. Сэмми автопистолет, но я его брать не буду, потому что в домах револьвер ваншот. Тех зомби. Ну да. Всё, Но это на самом деле не автоматический, это полуавтоматический. Вот что автоматический. Да, у тебя автоматически, а у меня дрель полосатая. Ну, короче, сейчас мы еще 2 дня отсиживаемся, потом я иду... Мы идем Иду, фармить убиваю. куропаток, мы идем делать моя любимая ферма. Да, кстати, сейчас еще там будет лайфхак на моменте, когда мы будем убивать куриц. Сколько минут уже запись идет? Сейчас я посмотрю. Запись уже идет 15 минут. Нет, что-то мы долговато, знаешь, надо бы спидранить. Блин, Некит, ну мы до сих пор не можем пропустить день и ночь, потому что тебе нужно дойти до Food Factory. Я так до туда доходил, но не убивал последнего зомби. Мне
чупакабра, когда он в лаву этот чан с говном прыгал, меня расхерачило потом. Он сначала каких-то чили-бебриков натравляет на меня, которые убивают за пару секунд. И еще и стреляет с минигана. Я говно прыгаю. Я тоже. Так, ну бандаж пока не надо. В принципе. Ну, пока что, да. Пока что не надо. О, все, ночь. Пошли бабриков уничтожать. Пошли. Я, короче, дамажу, а ты их убиваешь. Сзади. Ай. Монетка. А у меня копеечка есть. Это, вот знаешь, тот самый мем, где ночь с медиком из Team Fortress 2 и ночь с бойкисером, и там медик из Team Fortress 2 100 рублей, а бойкисер это 99,9 рублей. А у меня копеечка есть. А все. Тогда собираем хохлянчик. Да я все собирать буду. Пошел в Ты хо. жопу. Да ты хохел. Это мои помидоры. Это мое сало. Ну да. Отдай сало. Кстати, кто не смотрел мое первое видео, я сейчас в Луганске. Ну да, кстати. Это примерно в 1000 километров от меня. Так что, если и будет видео, где я вместе с Никитом просто творим херню у меня дома, то, ну, оно будет не скоро. Я тебе там, кстати, говна накидал, самую малость. Вот. Боже. Ах ты хохлянчик маленький. Никита, а прикинь, мне станет скучно, и я просто по приколу к тебе на гиперядерной тяге моего поноса от этих самых семечек со вкусом бекончика прилечу к тебе в Луганск и запишу об этом видео. И, по-моему, будет весело. Коллаба буду. Не, на самом деле я так живу в том же городе, где и Вася, но просто я тут к батьку приехал ненадолго. Но на самом деле это не город, это рабочий поселок. Ну, это вообще так-то городской поселок. Ну да. Что если... Некогда, ты знаешь, тот самый тип поселков, который... Что будет, если городской тип купит поселок городского типа? Это тот самый поселок городского типа. Давай их расстреляем просто по приколу. Некогда, вот только знаешь, в чем минус так разговаривать по Максу? В чем? Ну, конкретно мне, потому что я в наушниках, я себя приглушенно слышу. Так а ты убери проверку голоса в Да? Я ее не это. Кстати, возможно, это будет самое длинное видео на твоем канале, потому что запись уже длится 19 минут. Ну, возможно, некоторое счастье, если я научусь все-таки делать монтаж, то я, может быть, это видео немного ускорю, не в 40 часах. Ну, а у меня из-за того, что просто там где-то 30 секунд проходит, и у меня просто выдается ошибка обработки, то, скорее всего, я не смогу вообще никак это покакать с подливой. Ну да. Так что да, тити-кака. А подожди, Ну и, скорее всего... И, кстати, да, я делал пост о том, почему у меня не будет монтажа, и там я дважды извинился, но я в 3-й раз извинюсь в этом видео. Простите меня, пожалуйста, потому что в моих видео не будет монтажа вообще никогда в жизни. Не, ну может, потому что... Может, эта проблема решится, но не знаю. Ну да, потому что я там никакую музыку не добавлял, но вот Некот сказал как раз-таки то, что проблема может быть в авторских правах, хотя я никакую музыку и не добавлял. Да и тем более, вроде бы, я почитал там немного отзывы об этом приложении, которое я скачивал про монтажа. Там вроде бы все нормально, все хвалят то, что там отлично, вообще стали популярными ютуберами, зарабатывают 200 миллиардов рублей в секунду. О, осталась последняя ночь. Ох, сейчас мы, кстати, позарабатываем дерьмеца. Да, сейчас мы будем вам показывать лайфхак, как жестко заработать на курочке. В «Выпекай или умри». Это будет небольшой гайд.
о том, как завести свою ферму в «Выпекай или умри». Ну а пока что мы просто выживаем эту ночь, которая гиперлегкая. Не, ну может быть для кого-то она покажется сложной, но на самом деле она гиперлегкая, потому что я вам так скажу, на 20-й ночи, по рассказам Никиты, будет просто полнейшая жопень. Блин, как же я обожаю музыку вот этих вот красных ночей. Она такая кайфовая. Все, я буду бензопилу кидать. У меня пулик не хватает. Собираем. Сам собирай, сам насрал, сам понюхал. Я пошел куропатку насиловать. Да. Еще один эксперимент из сыра и говно будет обосрано. Это должно быть обоссано. Нифига себе, у меня в катсцене 120 FPS было только что. Давай, вылупляйся, цыпленок обоссанный. Ай, Коко Джамбо светит. Как это рай? Это рай, это папа, привет, папа. Подожди, нам 3000 не хватает. Стой, идем к хлянчику. Нам надо это. Вот здесь Да, сколько? кстати, улучшение бебры. У меня 2502. Ну ты хохол, конечно. А у тебя что, больше? 2505. Ну блин, ты богаче меня на 3 рубля. Что произошло? Подожди. Вот. Нормально. Я слишком богатый, я тебя обогнал за 3 рубля. Кстати, дорогой, Ну блин. дорогой пирог получился. Почти на косарь. Ну. 970, короче, получился. Сейчас, подожди, да, я тут быстренько доделаю. Ой. Не играйся с дверьми. О, я на 1000. Я на 1000 пирог сделал. Я обиделся. Все, я пошел. Ура! Я пошел курочку с револье. Ну, с револьвера. С револьвера. Вот, с револьвера. Вот, с револьвера. Это я в 5 лет пытаюсь выговорить револьвер. Револьвер, все. Револьвер. О, накакал. Давай, стреляем по этой куропатке. Хохол, иди сюда. Хохол. Видишь, как у нее быстро ХП отнимается? Это я по ней шмаляю. Подожди, не убивай, стой. Просто... Не. Убери бензопилу. Она высрала! Стой, подожди! Ай, смотри! Chicken jockey! А как? Не, вот, это смотри! Chicken jockey! Она насрала. Сейчас я соберу побольше бебриков. Свою армию. Chicken jockey! Вот этих собирай. Короче, вот, смотрите, да, мы вот этих вот маленьких бебриков не убиваем, потому что, как вы видите, они не дамажат. Они могут даже быть вашими... Короче, они могут вас покатать. Вот, смотрите. Они даже могут вас защищать от зомби. Как вы видите, там Некит пасет большую курочку, а я пасу ее деток. Так. Ну все, это дерьмо больше не срет, мы ее застреливаем. Расстреливаем. Сейчас ночь будет, Некит срочно в наше убежище из курочек. Ну да, кстати. Все, курочку мы расхерачили. Подожди. Куропатку я в ручки взял. Круто. Вот тут бебры. Как? Курочки выступают. Куропатки. Капец громко. Ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой.
Ты что, Ё-моё! господи? Забывай Я мы. расхерачился! Я В расхерачился! атаку! В атаку, курочки! Вася, помоги! Чем? Жопой! Ну чем мне? А, не, все нормально. Так, побежали, курочки. Они сгорают, они сгорели. Ну ладно, вот таким вот образом. Блин, ну сейчас Сироп. бычок еще будет, сейчас будет Да. бычок. Так, проверочка. Бедный бык, погнали. Ой, проверочка. Мы ведем уже 25 минут. Круто. Добиваем этого босса и потом до второй части. Ай. Тут взорвался крипер. Крипа. Подожди, а курочки Оу, сгорели? мэн. Подожди, курочки Ну, сгорели? Ну да. Сгорели на работе, сгорели на ферме, не знаю, как еще сказать. Негат, хилься! А я что делаю? Ты срешь. Ты не хилишься. Дал. По жопе ей настреливай. Подожди. Негат, смотри. Родео. Ай. Подожди, она забор расхреначила и меня выкинула. Ты что, реально? Забор раньше был, его нету больше. Смотри, вот сейчас реально. Ай. Ай. Не надо так делать, это плохо. Я хочу запрыгнуть. Так, ладно, короче, смотри, добиваем. А тут курочки продолжают плодиться. Некие тут выжившие курочки расплодились, смотри. Я видел. Я ей Так. в жопу стреляю. Я ей буду бензопилой. Не надо так. Это же медный бык. Все, О! херачим Стой. ее. Прокачку. Угу. И прокачку эту сразу. Короче, смотрите, сразу же берете прокачку скорости. Вот тут вот. Потому что это имба имбейшая. А вон там курочки выжившие. Некоторые сгорели под пламенным солнцем, но некоторые, самые стойкие, выжили. И именно их мы и пустим на фарш. А как по мне, Вась, мне кажется, нужно уже заканчивать. Ну, да, потому что запись идет уже достаточно долго, так что, ну, давайте. Это первая часть закончена, встретимся во второй части.